Когда телевизор выключен, или можно сюда какую-то такую, скажем, природную картинку запустить, и у вас за природной картинкой в телевизоре будет еще картинка реального леса. И, конечно же, в каждом доме, который мы делаем, есть камин. Это тоже классная вещь. Можно развести огонек. Это сразу создает уют, тепло, ну и комфорт. Огонь — это всегда здорово. В этом доме, если вы обратили внимание, очень много стекол. Стекла — это вещь, которая не усаживается, в отличие от клееного